Mən əvvəlcə bir neçə söz Princeton Universiteti haqqında demək istəyirəm.
Üniversitesi, Ela Üniversitesi, Dünya Üniversitesi, onun hakkında bir söz demeye, değerlerine söz demeliydim. Amerika'nın belə deyilir, qədim universitetlərindəndir. Haradasa təxminən bir 260 il yaşı var. Mənim də çox yaxşı tanıdığım universitetdir, çünki Princeton riyaziyyatçıların və fiziklərin diyarı hesab olunur. Haradasa təxminən 100-110 ildir Princeton Universiteti adından universitet məşhurdur. Ondan əvvəl təxminən 150 ildə New Jersey College adından tanınırdı. Bugün Princeton Universiteti tələbə sayına görə böyük universitetlərdəndir. Yəni, dünyada universitetlərin böyüyü qəşi direktorların tələbələri sayına ölçülmür. Universitetlər var ki, 100 min tələbəsi var. Princeton Universitetinin haradasa 7 min tələbəsi var. Haradasa 7 min tələbəsi var, amma dünyada öz tədqiqat gücünə görə dünya universitetlərindən az sayı dünya universitetlərindən biridir. Üstəlik, o maraqlı fark budur ki, əvvətən o yüksək tədqiqat universitetləri o bakalavr səviyyəsinə az çəkilirlər. Məsələ, Harvard'da belə deyək ki, bakalavr professoruna dərs deməyə getmək istəmirlər bəzən. Princeton Universiteti dünyada həm də ən yaxşı bakalavr səviyyəsində tədris edən universitetdir. Bu, belə deyək ki, çox az rast gəlməm bir şeydir. Princeton Universitetinin müəllimlərinə 18 nəfər Nobel mükafatı Princeton'dan, Princeton müəllimləri arasından, gənclər arasından. Onun 9-u fizikadadır, 5-i iqtisadiyyatdadır, o birilər də digər yerlərdədir. Bu, orada işləyəndə ama oranın məzunları da salsa, yəni məzunları, Nobel alıqlar, amma başqa yerlərdə, onlar da bildir, 15-20 nəfər də orada o cür. Princeton bu cür universitetdir. Və bizim bugünkü, onu da demək istəyir ki, Princeton'un haradasa təxminən bir 100 il əvvəl bir devizi var idi. Millətə xidmətdə, təxminən belə əsərdim orada, biz millətə xidmətdə, yəni Amerikalılar nəzərdə tutulurdu. Sonra, axır zamanlar onlar sonra dəyişdilər, dedilər ki, millətimizə və bütün dünya xalqlarına xidmət. Yəni, Princeton Universitetin bu sözü deməyə haqqı var. Bugünkü mövzuçumuz Professor Michael Reynolds, Yaxın Şərq Araşdırmalar Mərkəzinin professorudur orada. Belə bu Yaxın Şərqin, Osmanlının, Avropanın, Rusiyanın tarixinlə məşğul olan mütəxəssisi, əsərləri, kitabları əsasən bu sahədədir. Özü doktorluğunu ilə Princeton Universitetindən alıbdır. Magistr dərəcəsini, master dərəcəsini Columbia Üniversitesi, daha bir məşhur universitetdir, oradan alıbdır. Səhv eləməsən, siyasi elmlərdən. Bakalavr dərəcəsini Harvard Üniversitesindən alıbdır. Qarqından mən Slav Ekspert-i idarə etmə, dövlət idarəçiliyi və Sabiyyət Şurası o sahəl üzrə də bakalavr dərəcəsini alıbdır, sonra Harvard'da işləyib bütün bir tədqiqatçı kimi. Hal-hazırda həmin Princeton Universitetində, həmin mərkəzdə fəaliyyət göstərir, dərslər deyir, tədqiqat aparır. Ona xoş gəldiniz deyirik. Bu gün onun məruzəsidir. What language do you prefer? Except English. If not English. Yani, sizin gelmeniz için çalışmıştır. Burada bulunan, benim için çok iyi bir aşırı geçerken. Benim Rusçam Türkçeden çok daha iyi. O yüzden Rusça. Спасибо вам. То, что вы пришли сюда, слушайте меня, я надеюсь, что вы все-таки получите что-то от моего, не знаю, разбора лекции, но от того, что я скажу. Я давно не выступил на русском языке, и если вам что-то непонятно, пожалуйста, скажите мне сразу, это мне не будет стыдно, но плохо будет, если вы все-таки не понимаете меня, я продолжаю в
солдати і все інші непонятно. А сьогоднішня тема, теж кажу, що сьогоднішня тема це ужасно складна тема. Є кілька причин для цього. Но я думаю, может быть, лучше все-таки, чтобы я начал просто объяснил, как я пришел к этой теме. Я все-таки, почему американец выбрал такую тему, как отношения между Османской империей и Российской империей во время Первой мировой войны и время Я начал, когда я был студентом, я начал заниматься русским языком в Гарвардском университете. Почему? Потому что это было время холодной войны, каждый день было что-то про Советский Союз, в газетах, телевизору, это понятно. Чтобы лучше выучить язык, я уехал в Москву, и пока я жил в Москве, я там познакомился с кавказцами, с разными, из Дагестана, из Азербайджана, из Армении, из Грузии. И мне стало очень интересно, потому что я видел, что эти другие люди, они очень интересные, у них есть своя культура, свои традиции, свои манеры, и мне очень понравилось. И я начал думать, да, может быть, надо заниматься историей Кавказа. Но все-таки Кавказ — это маленькое место. Я подумал, лучше, наверное, если я и выберу какой-то именно кавказский язык, на турецкий язык. Значит, турецкий это тоже кавказский язык, в то же время это тоже язык Турции и Ближнего Востока. И, значит, я после того, как я закончил университет, вернулся в Москву, там я работал на юридическую фирму, но решил не стать юристом, и решил лучше изучать историю. И потом я начал, я поступил в Колумбийский университет, я начал заниматься международными отношениями, начал заниматься турецким, решил, что, скажем, американская школа международных отношений, интеллектуальный уровень не очень высокий, это мое мнение, и что история все-таки лучше. И поэтому я перешел в Принстонский университет и начал работать там, начал заниматься османской историей. Я не знаю, может быть, знаете его, Шуку Хамилу. Он очень известный османовед из Турции, и сейчас мы коллеги. Вот, то есть я знал, что я хотел заниматься что-то связанное с Кавказом. Всегда меня интересовала Октябрьская революция, то есть это период истории. А почему? Потому что всегда откуда такое зверство, откуда такое стремление разрушить старый порядок, строить новое общество, даже нового человека. Я знал, что это для мира, истории мира очень важный момент. Я тоже знал, что подумал, в Турции тоже много интересного происходило в это время. Там тоже распад Российской империи, там распад Османской империи, создание Турецкой республики. И тоже там обязательно есть что-то мира связанное, что-то интересное можно. Я смогу, я найду все-таки тему, про которую я могу написать диссертацию. И значит, когда я брал семинар по османской истории, когда мы пришли до периода, главный турки, периода Первой мировой войны, мне интересно было читать, как всегда представили этот вопрос отношения или политику в Османской империи к Кавказу, как вопрос национализма. То есть всегда, почему Османская империя вошла в Первую мировую войну? Потому что они были турецкие националисты. Там был пантуркизм, и тоже пан-исламизм, и пантуркизм. И было стремление соединять с турками на Кавказе, с турками и мусульманами на Кавказе, и даже в Средней Азии. И кажется, все это как, ясно, потому что это период везде в мире национализма, это распад не только Османской империи, но и Российской империи, и Австро-Венгерской империи, создание Турецкой республики, Российской Арабской республики, тоже на Кавказе и так далее. Кажется, но это не спорный вопрос. Но когда я читал эту историю, все-таки мне было
трудно понять, как действительно эти османцы могли бы верить во время Первой мировой войны, скажем, в 17-18 году, когда, что действительно возможно создать новую империю. Но все-таки эта империя последние, ну, практически 200 лет почти, все-таки сокращается. И после такого опыта, это возможно, что эти люди, они что, были сумасшедшие? Мы же так представляли, как будто да, они фанатики. И я сомневался в этом, я тоже сомневался, но все-таки я знал, чем многим знал, и я знал, что в 1919 веке все-таки Мустафа Кемаль Ататюрк, и про него никто не спорит, это настоящий турецкий националист, да? Что все-таки он сделал, совершил соглашение с большевиками и примерно отдал, можно так сказать, я не обвиняю его за это, опять же, сложно, но почему это, он был готов сдать большевикам Кавказ за помощь. И те же самые люди, ну, сейчас можно сказать, что они турки, но они были османцы один год до этого, они тоже приняли участие в этом. И мне было трудно понять, как это может быть, что в одном моменте эти люди, фанатики, пантуркисты, готовы на все делать, чтобы просто соединяться со своими братьями, мусульманами, турками, и потом через год все, забыли. Не может быть так просто. И я буду немножко рассказывать сейчас, как я вижу политику Османской империи во время Первой мировой войны. Но почему вопрос возникает, почему все-таки люди, скажем, не просто до меня, но почему большинство, значит, так представят политику Османской империи во время Первой мировой войны как политика фанатизма, этнического экстремизма. Почему это? Но первый есть для этого места. Вы понимаете меня, да? Да. Первая причина, скажем, для общих историков, действительно, это кажется, вот у нас время и век национализма. То есть, как я сказал, это распад трех империй, создание многих национальных государств. И поэтому неудивительно, что есть такое поднятие этнической идентичности возле земли в это время. То есть, если это кажется нормально. И, ну что ж, вопрос панславизма и так далее и прочее. И обычно тоже, я не буду здесь говорить про политику российской империи, кавказской в это время, но это тоже очень сложно, и я тоже считаю, очень плохо понимаю эту политику. Но обычно тоже это представлено как политика идентичности. Что да, русские были с армянами, потому что они были христиане и так далее, как прочее. Здесь это очень ошибочное понятие. Да? Но это значит, первая причина, просто общий поход, идея, что здесь у нас век или время национализма. Вторая причина, то есть идея, это пантуркизм, это дает мост между Османской империей и Турецкой республикой. То есть тоже возникает вопрос, как это возможно, что у нас в 1918 году у нас до сих пор есть Османская империя. Потом через несколько лет империя исчезла, сейчас у нас республика национальная. И кажется, что должен быть что-то между ними. У нас императорская идентичность, потом турецкая национальная идентичность, и что пантуркизм, кажется, что это дает нам мост между этими идентичностями, понимаете? Да. То есть кажется, это как логичный
вам не можна поняти даже. Вам теж є дуже важливо, коли представити османців в Першій мировій, як фанатики, или вернее, этот вопрос возникает, почему османцы хотели уничтожить армян. И у армян, и других историков, армянских историков, и других, кажется, очень простой ответ. Да, конечно, они хотели войти в Кавказ, они хотели войти в Среднюю Азию, и мы, армяне, были там на дороге, и им надо было уничтожить нас. И поэтому, видите, эти фанатики, они нерациональные, и они были как нацисты, потому что они так захвачены идеей Турана, что они готовы сделать все, чтобы реализовать эту идею. Что несмотря на то, что они потеряют свою империю, они готовы на все делать, чтобы строить эту империю. Конечно, они потом, если они готовы потерять и бросить свою империю, а, конечно, потом нетрудно понять, почему они тоже готовы уничтожить армян. Это тоже тест играет важную роль, потому что кажется, да, турки в это время они были какие-то сумасшедшие, и откуда это сумасшедство, это идеология туранизма. И потом тоже интересно, сама Турция тоже есть придерживается, да, этого интерпретации истории. Потому что это показывает, что Энвер и Талат и Джамал Паша, то есть это, вы все знаете, Итихад и Тарки, Итихадисты, Младые Турки, я не люблю этот термин Младые Турки, потому что ислами не назвали себя Младые Турками. Это придуманные европейцы. Это тоже очень важный момент, но здесь я не буду говорить об этом. Это, они были итихадисты, то есть Итихад и Тарки, как и Союз, Прогресс. Для них самое главное это было сохранить империю, это союз сохранить. Но идея, что пантюркизм, это когда, если, как сказать, если можете показывать, что да, Энвер и Талат и все остальные были действительно какие-то фанатики и идеологи, неответственные такие пантюркисты, пантюрнисты или пантюрнисты. Если есть вопрос, то я могу объяснить разницу между этими двумя вещами. Пантюркизм, панизламизм, пантюрнизм. Но сейчас можно просто считать это более-менее все одно и то же. Потому что, опять же, обычно так в книгах историки не стараются отличить друг от друга. Значит, в общем-то, невозможно. А если человек начнет, то поймет, что здесь не может быть так, чтобы пантюркизм, пантюркизм был так сильным. То есть, если может показывать, что Энвер, Талат и Джамал, и итхадисты, они пантюркистские фанатики, тогда вы поймете, какой умный, какой молодец Мустафа Кемаль Ататюрк. То есть, тоже известно, что он сказал, что нет, мы не пантюркисты, мы турки-националисты, мы не имеем никаких интересов в странах или, скажем, на землях дальше, чем наши границы, не наши границы. И это поднимало Мустафа Кемаль, конечно, показывает, что это умный человек, в отличие, потому что не должен забыть, во время первых годы республики все-таки было все-таки соперничество, раньше было соперничество между Кемалом и итхадистами. То есть для них, для кемалистов, было важно показывать, что итхадисты некомпетентные и оскорбляют их, короче. Я здесь грубо говорю, но если есть вопрос, то можно задать, когда я закончу. Значит, как я знаю, если они согласны с этим походом, с благодарением на пантюркизм, пантюрнизм, как скажу к этому вопросу, я смотрю на Османскую империю и на Российскую империю как империю, как государство, как деле. То есть здесь у них есть
свои государственные интересы. Люди, которые руководили, руководят этими государствами, заинтересованы как, в таких вещах. Контролируют территорию, они заинтересованы, чтобы держать баланс сил между ними и другими державами. И здесь, как я сказал, этот вопрос очень сложный. Одна из причин, почему этот вопрос такой сложный, и вообще османская история в это время такая сложная. Потому что это не только Османская империя и Россия, это Германия, Англия, Франция. И внутри этой империи тоже очень сложно. Я здесь не буду говорить про, скажем, отношения между курдскими племенами, армянскими организациями, дашнаки и другие. И на Кавказе тоже, там очень сложно. Я могу говорить об этом, если есть вопросы. Но это здесь просто очень много актеров. Но главное понять, что те, которые руководили этими государствами, они все-таки не мышляют как человек, как, скажем, профессор или идеолог, который может сидеть спокойно себя и писать какие-то фантазии о том, как мир должен быть. Они все-таки вынуждены жить в мире, в котором они жили. Значит, чтобы на чем, значит, сначала, Первая мировая война начинается в 1904 году. В 14 году война начинается. Обычно представить, и это не только на английском языке, тоже русских и советских именах. Обычно, они всегда, есть историки более-менее, ну, лучше, чем другие, но обычно все-таки ставят, говорят, что Османская империя хотела войти в эту войну, что они жаждали, да, войну. Значит, они хотели отомстить за потери на Балканах. Это очень важно, в Балканской войне, я не буду говорить о них, но они сделали ужасные поражения в 12-13 годах там, в Балканах. И идея существует, что да, османцы, они очень хотели эту войну, они с удовольствием вошли в эту войну с Германией. Почему? Потому что они хотели отомстить за то, что они потеряли в Балканских войнах. Они действительно, у них было желание, идея, что они могут завоевать новую империю на Кавказе и в Средней Азии. И еще, и даже некоторые говорят, что и даже это, они просто использовали этот момент, чтобы уничтожить армян. То есть это как будто это главный цель османцев, что у нас есть сейчас возможность войти в мировую войну, и это мы можем использовать момент, чтобы напасть на армян. На самом деле, это почти все наоборот. Османская империя, они не хотели войти в эту войну. Они вначале не бросались, и не бежались, не бросались в руки Германии. Они вначале, они вели переговоры с Англией, с Россией, с Францией, и среди хадистов были те, которые были за союзы с этими державами, и действительно они дошли до них, которые не дошли, они вступили в переговоры с ними. Это и Англия, Франция, Россия были разные. Ни одного из них был готов согласиться, заключить союз с ними. И русские очень интересно даже сказали, что у них была идея, что да, это посол в Стамбуле, Хирс, он сказал, что да, давайте сейчас заключим союз с Османской империей. И другие сразу, министр иностранных дел не был готов прямо заключить союз. А Гирс сказал, что давайте сейчас, да, давайте заключим союз с ним. Обещаем им, что мы не будем иметь претензии на заливы и на Восточную Анатолию. Победим на эту войну, и потом после этой войны начнем причину.
Але я тоді критик писав, я знайдемо причину і потім захватимо за Лівію. Тобто, звичайно, це не інтересно, що іноді ніхто пише, що це восточні хитрості османців пытались обманывать русских до войны, что да, османцы сказали, давайте заключим союз. И я, видите, они серьезны, значит, очень время идут сами переговоры с Германией, и это очень хитрые восточные люди. Отец, посол Российской империи, он сам пишет, что давайте, да, можно обещать им, да, обещать им, что мы не тронем их, и потом после войны с Германией и с Австрией-Венгрией мы поможем просто захватить то, что нам надо. Найдем повод для войны. Значит, да, Энвер, он, конечно, был главный человек, он министр войны Османской империи, он заключил этот союз с Германией. Тоже иногда представить Энвер, какой-то он был очень большой германофил, как будто он, да, Германия такая сильная, у них, как это, особенный милитаризм немцев, как будто очень привлек его. Это тоже вообще неправда. Энвер им прямо сказал даже немцам, что, слушай, я защищаю интересы Османской империи. И это очень это нетрудно понять, почему они заключили союз с Германией. Германия все-таки была самая сильная, самая мощная страна в Европе. Это одна. И вторая, и наверное, самое главное, Германия не имела никаких границ с Османской империей, не имела никаких претензий на территорию Османской империи. По отличию, по большому отличию от России, и Англии, и от Франции. Значит, заключили союз с Германией. А потом что они делали? Они сразу вошли в войну? Нет, наоборот, они пытались как можно задержать своего Гириш войну. Они тянули это, пришли к этому, как много было идеи, что Первая мировая война может всего несколько недель, не больше, чем несколько месяцев не может продолжиться. И когда заключился союз с Германией, этот союз был на 5 лет. И это все, что османцы хотели, это обещание от великой державы защитить их на 5 лет. И в это время они думали, мы можем проводить наши внутренние реформы. И это для них было очень... Тоже для до войны важный момент, если вы хотите, можете спросить меня об этом. Вмешательство великих держав, внутренние дела к Османской империи до войны очень важный момент, особенно Восточной Анатолии. То есть они пытались протянуть свою войну. И только когда уже стало ясно, что война скоро не кончится, и немцы сказали, что уже хватит, мы даем вам деньги. Война скоро не кончится. Если не войдете в войну, то с большей денег от нас не получите, и будет конец нашего союза. И в этот момент, да, османцы решили, ладно, нам надо войти в эту войну. Но какие у них были планы? Все-таки у них был план с самого начала. Тогда, если найти войну, войдем туда завоевать Кавказ, и это здесь будем начнем, нас там ждет нас на наши братья мусульмане и турки. Нет, точно интересно, когда вы смотрите на их планы для войны. Первое, о чем они говорят, Энвер Паша и другие, и первая мысль это начать военно-морскую операцию и на Кубани. И они изучают вопрос, не только помогут нам мусульмане. А у нас, может, евреи, я не знаю, что да, есть какой-то кличка евреи там в Одессе, может, даже касаты, и грузины. И даже было у них тоже грузины, которые пришли к ним до войны и сказали, обещали им, как только первый солдат османский переступает через границу в Грузию, весь грузинский народ, своими священниками вперед, то есть первые, которые будут вести, будут священники,
Казахстаном, против русских, то есть просто русские империи. То есть опять, знаете, откуда здесь украиноисламизм, например, когда грузины и христиане говорят, даже не просто грузинский народ, а первые священники. То есть такие разговоры велись. Османский здесь тоже даже сам Энвер писал, когда он сказал, что черкесы, мусульмане, он сказал, они будут воевать с русскими. Туркмены, естественно, наверное, имеют в виду те, которых мы сегодня называем азербайджанцы, скорее всего, не будут принимать участие в войне. То есть, если бы идея, что Энвер особенно был какие-то мечты и фантазии о том, что там ждет мусульмане, это вообще неправда. Когда он сам пишет своим генералам, что не ждите от них какой-то большой помощи. Значит, первые операции, все-таки военно-морская операция, они понимают, что это просто технически невозможно. Что нет у них достаточно кораблей, и австрийцы не могут добавить, и тоже немцы. Что они понимают, что это невозможно. Первое, что они делают, если есть такая организация, Тешкелат и Масуса. Вам не нужен корректор. Это был Ахмед Агаев. Да. 15 лет был создан. Эта организация, опять, обычно это специальная организация, это не специальная организация, это был обычно, когда пишут в РГА, это была специальная организация для чего? Чтобы уничтожить, армян. И, ну, если это так, почему первые операции в войне, это было не операции внутри Османской империи, это было наступление в Грузию, в Аджарию. Османцы начали наступление в Аджарию, они имели успех, аджарцы там действительно встали против русских, хотя интересно тоже, до войны русские вели переговоры с аджарцами, с лазами на османские стороны границы, и среди них было некоторые, которые были готовы начать восстание против османцев. Но все-таки это начинается там в Аджаре. То есть я хочу сказать, что это Тешкелат и Масуса, идея, что это было создано именно для истребления армян, это я не могу согласиться, потому что когда видно, что первое, что они делают, это не трогают армян, они наоборот пытаются начать восстание в Российской империи. И здесь важный момент, это наступление кончится, османцы вынуждены отойти, и что потом происходит? Русские возвращаются в Аджарию, и они потом начнут первые большие депортации на Кавказском фронте во время Первой мировой войны. Они полностью, я забыл сейчас, какую часть Аджарии, но большую часть Аджарии, где османцы были, они всех отсюда, все мусульмане, депортировали. Не только депортировали, их там особенно части казаки, то есть не из Казахстана, и армянские части здесь совершают резню, массовую выставку. И тоже начинается дебат среди кабинетов министров Российской империи. Что делать с этими людьми? И кабинет, в общем, решает, что им надо всех их надо депортировать оттуда, и была идея депортировать в Дарвин, по-моему, остров. Но давайте сейчас отнимем у них все гражданство российское, и потом после они вообще выгнем их из Российской империи. То есть довольно жестокие подходы, несмотря на то, что вы знаете, конечно, Россию, карту, вы знаете, Аджары — это не самая большая часть Российской империи. И какая разница, то есть это не был, это не была большая угроза всей Российской империи, это маленькая часть.
Нельзя сказать, как будто Испанский империй был на грани уничтожения Российской империи. Но все-таки схватили эти идеи, что их надо с этими людьми выступить очень жестоко. Значит, это была общая тенденция не только в России, в Европе. Это началось такая, называть сейчас population politics по-английски, население. То есть люди военные и начали смотреть не просто на мирные жители, как мирные жители, а вопрос возникали, какой у них этническая идентичность, за кого они. Это тоже очень сложный вопрос. Но не то, это общий европейский феномен. Не только в России, не только в Османской империи, не только на Восточном фронте Европе. Вообще, потому что тоже часто это представить, что османский политика была что-то очень особое, османские, мусульманские, турские, что-то только с исламским им. Значит так, после наступления Джарио, это есть битва с Аркмыш. Наверное, вы слышали, это Энвер начал большую наступительную операцию около села Саргамыш. Тоже обычно представят эту битву, эту операцию, как это было сумасшедшее, то, что было в декабре, январе 1915 года. Только дурак мог бы начать операцию в горах в это время. То есть эта битва кончается тем, что погибли не 90 тысяч, как писал раньше. Даже не 70, около 30 тысяч. 30, около 30 тысяч солдат османских погибли, в общем, больше всего от мороза. Но когда эта операция, это было очень рисковая. Это никто не спорится. Но это вообще это не было сумасшедшее операция, и это почти даже не имело успеха. Когда эта операция началась, погода была очень необычная, не жарко, теплая. И русские даже испугались в это время. То есть действительно османцы сейчас они взяли верх. Да? А потом погода резко и радикально изменилась. И эта операция провалилась. Да. То есть, если Эндер какой-то дурак, только он такой фанатик, что фанатик такой степени, что будет совсем дураком. Но на самом деле, да, он брал, Эндер любил брать большие риски. И это была очень рисковая операция, но это не была сумасшедшая операция. Но это был большой для османцев. И после этой битвы, значит, у османской армии не осталось силы, чтобы войти в наступление. И здесь начинается потом наступление российской Кавказской армии. И в это время, когда российские, потому что все-таки здесь, понимаете, разница между российским и русским, они начинают свое наступление в Анатолию. И здесь этот вопрос армянского восстания. До войны и во время первых недель войны, первых месяцев, когда можно читать, то, что русские делают, сейчас в архиве открытые, я не сказал, для этой работы я работал в архивах, османских архивах, там ваш поклонник Османа Рашиди, там в Стамбуле, самый большой, самый главный в османской истории. И тоже в архив Гелла Промай Рашиди, то есть архив генерального штаба турецкой армии. Там все документы от войны, и это потрясающий архив, очень богатый архив, и очень мало людей там работали. А это ключевой архив. И потом работал в России, я работал в архиве
Войны исторический архив, военный архив и архив внешней политики Российской империи. Если вопрос открыли у меня такие факты, тогда... если считаете, что коммуникации между османскими офицерами и командирами насчет армян дома, они, это явно, что они действительно очень сильно беспокоятся, что будет с армянами, что происходит. И исходятся они и пытаются понять, будет восстание, не будет. Потому что было известно, что в России, они знали, что да, Россия вооружит их в пределах границ Российской империи. Знали, что до этого была куча, здесь тоже очень вмешательство русских, хотя они столкнулись с армянами, с курдами, на самом деле, дома они. Но они знали, что у русских есть планы, и не только планы, они вооружают и курдов, и ассирийцев, и армян. И то есть они знали, что восстание армянцев не только возможно, это скорее всего это будет. Это вероятно. И они сидят, и действительно не знают, что будет. И пишут, приезжают, говорят, нет, неправда, сплетни, неправда, здесь армяне спокойнее, там здесь нет восстания. То есть то, что я видел, они действительно пытаются понять, что действительно происходит. Начинается восстание в Ване. И это, например, это восстание потом продолжится где-то месяц. Армяне схватили этот город, им удалось даже держать этот город. Это очень уникальный момент войны истории. Я знаю очень мало таких случаев, когда неорганизованные партизанские движения могут схватить город и держать город. То есть это говорит о том, что здесь они были готовы как-то. Я не... Это тоже очень сложный вопрос, почему они восстали. Значит, начали против них всякие репрессии, начали резни и так далее, и прочее. Но, и то, что я хочу сказать, что боязнь османцев была основана. Это не было что-то не придумано. У них было чего бояться. Когда это восстание начинается, Энвер пишет, это важный, Энвер пишет и спрашивает, что мы будем делать с ними. Я вижу два варианта. Их может выгнать. Выгнать в сторону России. Или можно выгнать их внутри Османской империи. И он сказал, я думаю, что лучше, он сказал, я хочу ваше мнение как про первый вариант. То есть, опять, те, кто считают, что Османский это был все придуман до войны, что мы будем уничтожить армян тоже. И здесь прямо наоборот видно, что они пытаются понять, что мы должны делать. И первая идея, что выгнать их в сторону России. Но они решают, нет, это нельзя, потому что если так сделаем, во-первых, они потом, они только вернутся. Они помогут русским, и они вернутся. И начинается потом вообще на большом масштабе депортации. И действительно, они потом не только в Бане, они везде практически в Анатолии. И мне кажется, в этот момент, когда они начали депортацию, депортация начинает действительно в безопасности. А потом разве же начались, мне кажется, Палат принял такое решение, ладно, уже все эти люди, они на дорогах, а если все-таки большинство из них погибнут, это может для нашего будущего это будет самое лучшее. Потому что пока они известны армяне, мы спокойно не сможем жить. Почему? Потому что они армяне, у нас особенно правильные с ним, нет, великие державы не дадут нам. И здесь, это очень, я сказал, что очень важно понять вмешательство великих держав, внутренних делах Османской империи до войны. Это очень важно, потому что здесь вмешательство не только России, но Англии и Германии. Все изучают армянский вопрос. Не думают, что они думают, ой, бедные армяне, их надо защищать. А нет, это надо использовать против, не только против османцев, а против, скажем, немцы боялись, русские, они с поддержкой армян, у них будут самые сильные влияния там, в Восточной Анатолии. Это нельзя, нам надо привлекать армян в нашу сторону. И англичан и так далее, и прочее. То есть, если это не это политика направлена против армян, на самом деле, не потому что да, они просто армяне, мы терпеть их не можем.
Нет, это просто пока неизвестно, никто не даст нам спокойную жизнь, что мы можем проводить свою реформу. И здесь тоже важно, как курдский, на самом деле это не турецкий армянский конфликт, это курдский армянский конфликт. Особенно российские авторитеты, они не только они используют. Но если есть вопросы, потом я могу рассказать. Сколько времени у нас? Много. Но это произошло во время войны. Значит, да, российские наступления. Наверное, вы знаете, что в российской армии без особых проблем было сопротивление от османской армии. И они держали их, но потихоньку российская армия вперед пошла. Схватили Трабзон, Эрзрум и так далее. А интересный момент, когда в 1916 году, когда схватили Эрзрум, главный генерал российский сказал, что вот сейчас наш момент заключить мир с Османской империей. Что уже этот фронт у нас сейчас спокойно, мы можем заключить мир с ними и потом бросать наши войска на фронт с Германией, потому что это самое главное. Потому что если мы не победим у немцев, это значит, что мы потеряли войну. То есть самое главное для нас – это победить в Германии, это фронт с Османской, это второй фронт. Осознанно министр иностранных дел не согласился. Значит, уже и в этом смысле нам нужно схватить Галилею. И это все самые главные, поэтому он ему готов заключить мир с Османской империей. А почему это важно? Это важно, значит, из-за того, что эти проливы были под контролем Османской, Англия и Франция не могли отправить помощь в Россию через проливы. И это одна из причин, почему в марте 1917 году произошла февральская революция. То есть, если они заключили мир с Османской империей, тогда они могли бы получить помощь от Франции и от Англии, и потом тоже из Америки. И вполне возможно, что они были, конечно, мы не можем знать точно. Но это очень сильно облегчило бы ситуацию в Украине в России. Но, как вы знаете, это не случилось. В 1917 году случилась февральская революция. Цар Константин пошел в отставку. Отрекся, да. И начинается в России хаос. Иван все хуже и хуже, Здесь тоже вопрос. А, у Османцев какая у них была реакция? Потому что если они вошли в эту войну, идею захватить новую империю, а здесь может быть у них наконец-то возможность. То есть кажется, они вошли в войну, да. Они пытались схватить Саракамиш. То есть кажется, они стараются вести наступительные операции против Российской империи. Какая у них была реакция? Их реакция была, слава Богу, эта революция случилась, это проблема в первую очередь для России, и это не момент у нас получить, создать новую империю, наоборот, это значит, что может быть мир будет скоро, что эта война скоро кончится. Да, и идея, что в России уходит, потом тоже война скоро кончится. И слава Богу, мы очень ждем конца этой войны. И так прямо писал в газетах.
То есть между ними прямо газета писала, что это очень для нас важный момент, и с надеждой смотрят не на возможность реализовать, новую империю, а наоборот, закончить эту войну. Что происходит там в это время, значит, в революции в марте, потом, вы знаете, наверное, что случается с российской армией, тихонечко эта армия начинает расслабиться, да? Солдаты решают, зачем они здесь будут в Анатолии, какая мне разница, когда у меня дом, семья и все остальное, сколько километров там тилу, и они начинают выходить из армии. То есть армия прямо там в Анатолии начинается исчезать. Это начинается в Анатолии сильным летом, это очень видно. Я смотрю, видно, что русские не хотят воевать, и наоборот, даже сейчас их армия исчезает. И что Энгер делает в это время? Он смотрит и начинает создать новые планы за захвата Кавказа? Нет. Он думает, это отличный момент использовать наши резервы, которые вернулись из фронта в Лице. Свежие, ну, более-менее свежие войска, самые лучшие войска османские, интересно тоже, почему они воюют в полиции, если османские хотят создать какой-то империю там на Кавказе. Они возвращаются, и он хочет использовать их, чтобы, во-первых, стараются создать югеры в Оржесу. Он хочет использовать их, чтобы заново брать у англичан Филистин и Ирак. И это очень важный вопрос для османской партии генерала Сони Багдана, потому что они считали, это их наш город, это османский город, и мы должны обратно завоевать это. Это не получается, они не могут сосредоточить достаточно войска, но все это весь город. Османская империя на Кавказском фронте, хотя Кавказский фронт, на самом деле, Дементовский фронт, потому что где-то там в Сергине, не в Сергине, но восточнее, далеко от Кавказа. Они сидят там пассивно, ничего не делают. И потом, в ноябре, конечно, как знаете, Великая Октябрьская революция, как османцы смотрят на это. Первый, это значит больше проблем для России, это еще лучше для нас. То есть они радуются к этому. И потом больше людей, когда они схватили власть, знаете, сразу, после того, как они схватили власть, это переворот революции на самом деле, они публикуют этот декрет о мире. И говорят, что мы за мир без аннексии, без... И османские идеи, это значит, по крайней мере, мы получим обратно те земли, которые мы потеряли, которые имели до войны, то есть границу 1914 года. И может быть, даже мы получим обратно Карс, Ардахан, Батум, потому что нам мы сдали эти три провинции России в 1878 году, в качестве компенсации России. То есть, опять идея, что здесь, у них есть надежда, что больше людей серьезные, они не просто пустые слова. Они, может быть, то есть самое больше, о чем они мечтают, это получить эти три провинции. Но они даже знают, что это может быть крайнее, но по крайней мере получим границу 2014 года. И начинается переговоры в Литовске. Османцы принимают участие в этих переговорах. И какие у них цели там, на Брест-Литовске? Первое, как я сказал, это получить границу, старую границу, или больше всего это Гилайтис Селеса, эти три провинции, Корн, Ардахан, Батум. Кроме этого, они очень у них есть надежда
създават буферни, да? Буферни зон на Кавказа. Тоест, естествено, идея, ще бъде да на анексия, Кавказа, а наоборот, они хотят создать буферные зоны на Кавказе. Для этого принимают участие там российские, конечно, немцы, австро-венгрии, Болгария, Османская империя, потом большевики и потом Украина тоже принимают участие. Османцы, тоже не верят, конечно, знаете, здесь в Азербайджане, что случилось после Февральской революции, когда уже центр российский не мог управлять регионами, регионам пришлось сам себя собой управлять. И создалось такое закавказское комиссариат. Они пригласили их. Османцы пригласили их в Брест-Литовск. Они сказали, пожалуйста, делайте как Украина, отправьте туда делегацию. Вы можете потом, мы признаем вас как самостоятельное государство, и Германия, и Австрия-Венгрия, и Болгария, и вы будете самостоятельным государством. То есть здесь опять нет никаких вопросов, вообще мы хотим сказать Кавказ, наоборот, они говорят Кавказу, пожалуйста, приходите, вы будете самостоятельным государством. Почему? Потому что они мечтают, чтобы была буферная зона. Они понимают, что уже сколько лет воюем с Россией, за последние 150 лет, и каждый раз мы терпим поражение. Нам нужны не границы с Россией, наоборот, нам нужен буферная зона. А за Кавказцы, они тоже здесь нет вопроса национализма. Они хотят не часть России, а какой раз демократической России. И они отказаться отправить делегацию туда, в Брест-Литовск. Это была очень большая ошибка. Они отправляются, нет, мы пока все-таки не часть России, пожалуйста, мы не будем принимать участие там, в Брест-Литовске. А там идут переговоры в Брест-Литовске. Сейчас важный момент, как османцы вошли туда, не было надежды, что большевики действительно представляют новую политику мира. А их взгляды резко изменились, когда большевики опубликовали, наверное, не сам подписали этот декрет, а про Армению. Когда этот декрет вышел, и османы видели это, и этот декрет объявили, что должен быть признан права на самоопределение народов Восточной Анатолии, и тоже дали разрешение армянам выражаться. Это было все просто на словах, потому что большевики не имело серьезного авторитета и власти там, в Кавказе. Но это, когда османцы считалось, нет, это не новая Россия, это вся та же старая империалистическая Россия. И здесь большевики играют те же самые игры. Они говорят, да, пусть будет самоопределение Восточной Анатолии. А мы знаем, что это значит просто самоопределение армян Восточной Анатолии. Что сразу все доверие потеряли. И в этот момент тоже интересно, Палат Паша, он пишет, но он не официальный посол, но он работает в качестве посол, Глиб Кмали, он в общем работает в качестве посла Османской империи в России. Он находится в Петрограде в это время. Влад пишет ему и спрашивает, вот так русские будут выступать с армянами, что мы можем делать особенно, как мы можем использовать Юсуф Акчур. Юсуф Акчур тоже. Возможно, что вы и Юсуф Акчур не можете встречаться с мусульманами России. Мы можем, может быть, мы можем организовать и использовать их против России. И Галип пишет обратно, что, во-первых, да, это возможно. Можем встречаться с ними. Но из этого, скорее всего, ничего не получится. Почему? Потому что мусульмане в России, слышь, они не организованы.
Вони культурні уровень, тобто уровень грамотності, да, не достатньо високий, щоб їх призвати, і вони не представляли політичну силу. І, скоріше всього, із цього нічого не вийде, то ми можемо постаратися. Но ми повинні прийняти счет і приймати внимание, що якщо ми будемо грати в цій ігри, Россия может то же самое делать против нас. То есть для здесь вопрос не а, Влад, в случае я хочу сказать, Влад не пишет, что а, наши братья-мусульмане там в Российской империи, мы должны делать все для них, потому что они те же самые люди, как мы. Он первый нет, как мы можем использовать их? Если русские будут использовать армян, мы будем использовать мусульман. И можем ли мы это делать? Потом вопрос, а, да, это запросто. Мы просто, знаешь, прочитали что-то из Корана и скажем, давайте на джихад, и все эти мусульмане встанут. Нет, они сами были пошли, нет, такого не будет. И между прочим, да, я не говорил об этом, тоже этот вопрос джихад, по древней войне, тоже часто. А видите, как османцы объявили джихад, тоже показывают, какие фанаты. Это немцы очень хотели это. Немцы верили, что вот мусульмане такие... У них есть какой-то фанатизм, и это очень легко можно провоцировать их и использовать против русских. И тоже говорят, русские, англичане и французы тоже все боялись. Потому что у них все были мусульманские, мусульмане... Население, да. Жили у них под ними. И ну, то, что интересно, что случилось? Практически ничего. То есть все эти боязни, все и боязни у антанты, и надежды у немцев, из этого практически ничего не получилось. Самое ужасное было то, что случилось с казаками и в Средней Азии, когда было это восстание. Но это вообще не было что-то связано с религией и против русских, но они не хотели служить в армии. И тоже важно, почему никто не говорит об этом. Было много ужасных случаев в Первой мировой войне. Но, то есть вернемся в... А, и да, османцы даже сами сказали немцам, слушай, мы уже пытались давно использовать эту карту, что мы мусульмане, мы должны воевать, как мусульмане против иноверцев и так далее. Но мы знаем, что это не работает. Немцы не хотели слушать это. Во время войны, когда ничего не случилось, у них был штаб аппаратуры в Стамбуле для этих операций. А немцы так расстроились, исландцы, что вы некомпетентны. Значит, вы не начинаете чихать. Давайте сейчас переместим из США в квартиру в Берлин. И это просто это как комедия. То есть немцы сейчас, мы знаем лучше, как делать чихать, чем исландцы, и мы будем руководить из Берлина. Они даже оправдывают священников. Значит, был, кто занимался разным языком, был священник, изучал, что лучше знать иврит и так далее. То есть они оправдывают священников, христианских, чтобы провоцировать джихад у арабов, тем более. То есть, Талат, и он спрашивает, мы можем это делать, использовать этот фактор после 18 года? И этот Галиб отвечает, мы можем стараться, но из этого, скорее всего, ничего не получится. Переговоры, как, наверное, вы точно знаете, Турацкий, он ведет переговоры, он хочет вытянуть эти тянуть эти переговоры. Почему? Потому что идея, что пока война продолжится, тем больше продолжится война, чем больше возможностей революции в Германии. У них такая идея, когда большевики в Брест-Литовске протянут переговоры, чтобы началась революция в Германии. Немцы, наконец-то, они терпение кончилось, потому что они умеют все победили. Мы не 100, не 1000 раз сильнее и заставим большевиков заключить мир. Турацкий уходит, потом немцы сдают ультиматум, да, ультиматум. Да. И они говорят, они начнут свое наступление на Петроград. И в то же время говорят, османцы тоже начинается сейчас на Кавказ вперед. И начинается наступление османцев.
e ani nacionalno stabiliti svoji stari zemlji. I, znači što, paka Trotski, on znači vrnuo se Petrograd, pošto ti nacionalno je sušta što mi dođe djelati, da je to vreme, посол османский немцем Хакли Паша. Он работает с немцами и говорит им, что да, когда здесь, там был ультиматум, такая фраза о том, что оккупированные земли русские войска должны быть, должны уйти от оккупированных земли. Anyway, эта фраза оккупированные земли, это должен знать не только наши земля внутри границы старые, но тоже это значит, тоже значит Батум, Карс, Ярдахан. И немцы здесь, значит, не так уже расстроились, потому что ладно, мы согласны, что вы должны, османцы, вы должны получить эти земли Карс, Ярдахан, Батум, Ярдахан. Но они говорят, если большевики против этого выступили, вы не получите, но здесь самое главное получить мир. То есть немцы не особо интересованы, даже они, у них есть много пищат, не надо вообще давать эти земли османцам, потому что мы хотим это. Мы хотим Кавказ. Но когда из Ахи пошел в важный момент, он, ему удалось переубедить ключевые немцев здесь. Австро-Венгерция, они тоже, и Болгария соглашаются, они тоже говорят, если вообще большевики скажут, что нет, мы не знаем, то есть забыть, вы можете забыть об этом. Большевики вернутся, значит, как знаете, Ленин решает, что лучше все-таки заключить мир с Германией. Большевики возвращаются в Брест-Литовск и читают новый текст договора. И первые, потом на следующий день, первое, что они говорят, что это ужасно, это нельзя вообще изменить текст ультиматума, после как вы уже издали этот ультиматум. И это вообще несправедливо туда-сюда-сюда. И у османцев там, они просто ужас, ужас, я, что большевики скажут, нет, мы не подпишем это, пока вы не изменим это. Но здесь большевики понимают, что мы, наш приказ от Ленина подписать любую цену. И они потом, они критикуют это ужасно, но они все-таки готовы подписать, подпишут это. До этого Хаки Паша очень читает лекции о том, как это Карзар и Батум, вообще это несправедливо, что мы потеряли это. И очень сильную лекцию прочитал там. И все-таки подписали этот договор большевики и все остальные. И значит, что эти русские войска должны выйти из этой провинции. И потом там должен быть референдум. Референдум. Там на самоопределение. И османцы должны разрабатывать. То есть здесь там не написано про Сифоски, что это земля должна быть османским, там написано сам должен быть референдум. Но это уже все понимают, что на самом деле это будет просто референдум, что все там будут голосовать за то, что они вернулись с Москвы. И сколько времени у меня есть? Минут пять еще закончим, потом, потому что обсуждение. И на время устали. Да. Больше в это время, значит, подписали этот договор. Потом начинается переговоры в городе Трабзоне между кавказцами и османцами. И как раз кавказцы узнают, что был такой Брест-Литовск, и они в ужасе. Значит, это по договору они должны сдать Карс-Ярдахан-Батум. И, естественно, они не хотят. Начинаются переговоры в Трабзоне, и османцы говорят, что вот, вы что, не часть России? Если вы часть России, значит, вы обязаны сдать этой земли. Из-за Кавказки, нет, мы часть России, но мы не признаем большевики, поэтому мы не будем, мы не сдадим этой земли. И они очень, они запутаны совсем из-за Кавказки. Короче, потом начинается война, они объявят войну еще лучше, мы будем воевать с массой, чем сдать эти земли.
день. Это война продолжится каждый день, несколько часов. Это, они очень красивые, говорят, что они будут воевать, в основном грузины там выступают. Они ничего из этого не получается. Потом начинаются новые переговоры в городе Батум. И, наконец-то, османский обсуждает первое дело, мы должны объявить независимость. С кем мы имеем дело? Мы не понимаем, это часть России, не часть России. Они объявляют независимость. В течение этих переговоров, потом за Кавказской конфедерации распадается. Почему? Здесь обычно пишут, что это из-за того, что армяне, грузины и мусульмане, азербайджанцы не могли бы жить вместе, не могли согласиться. Конечно, были напряжение между ними, это безусловно. Мы уже начали какие-то столкновения. Хотя тоже важно обращать внимание на тот факт, что мы тоже время пытались жить дружно с ними. Здесь, мне кажется, самый главный момент, немцы дошли, они начали переговоры с грузинами, что если вы выйдете из этой федерации, мы и объявите независимость, мы будем защищать вас. И почему немцы хотели это делать? Немцы открыто пишут о том, что мы не можем сейчас идти без Кавказа. В будущем не будем. Но пока мы можем вывести груз, мы не можем схватить Грузию. Мы можем разграбить эту конфедерацию Кавказскую. Возьмем Грузию к нам. И потом через 10 лет, неважно, потом все обратно Кавказ соединем. И потом мы можем эксплуатировать, как нам нужно. То есть немцы прямо приходят к этому вопросу, какие мышления. Я говорю, грузины, вам выгодно сейчас выйти из этой федерации. Грузия, значит, объявит независимость, а потом остаются все армяне и азербайджанцы, через 2 года, они через 2 дня, они тоже объявят независимость. И потом начинается наступление в Баку. Я не буду подробно говорить, это тоже интересный момент, потому что я вообще не говорил про Северный Кавказ. У меня есть статья об этом, очень подробная статья, что происходит на Северном Кавказе. Это вообще сложно, но очень интересно. Но здесь, в Северной станции, почему они войдут в Баку? Обычно люди пишут, да, потому что там мусульмане, турки, и пока они теряют Палестину и все остальное, все остальные части империи, потому что они чокнутые, они так хотят Баку, и там выйдут на Кавказе. Нет, османцы понимают, что скоро война кончится. Россия сейчас слабая, и у них, между прочим, нет никакого сомнения, что Россия вернется. И они открыты, многие аналитики и так далее, они пишут, Клав Янгер, что Россия вернется. Россия пока слабая. И сейчас нам надо воспользоваться этим моментом и создать независимые государства на Кавказе. Первое, они хотели одно соединенное общее государство, где все жили и грузины, армяне и мусульмане на Северном Кавказе и на Южном Кавказе, потому что это самые сильные государства. А потом, когда это уже невозможно, они хотят главы, пусть это отдельное государство. У них надежда, что им надо освободить Баку от большевиков и от армян, и тоже Северный Кавказ от большевиков, чтобы эти государства могут существовать. И потом, когда мир, когда война закончится, все-таки мы не получили бы что-то от этого, что у нас не будет общей границы с Россией. И здесь мама еще идея, что нам надо там быть, потому что там мусульмане и там турки. Это вообще не было их размышления. Ну не то, что за логики. Это правда, что да, действительно, они были симпатии. Они не тоже здесь, я не говорил, это тоже вопрос, что армяне делают в это время. И это тоже не когда пишут, что командиры в Османском империи пишут, это ужас, то, что совершают
армян, и нам надо обязательно поскорее идти вперед, чтобы спасти мусульман. То есть я не говорю, что им все равно вообще мусульмане, судьба мусульман в Кавказе. Но есть, что создать новые государства, совместные государства, они поняли, что вообще это реально не хотели. Они хотели, чтобы создать самостоятельные государства, которые могли бы служить буферным зонам на Кавказе. Может быть, с этим я закончу. Потому что крест международного отношения того периода невозможно что происходило там между Спасибо вам еще раз за содержательное выступление. Меня интересует кое-что. Как много ваших коллег знакомы с тем материалом, который вы нам сегодня докладываете? И как это отражается на их позиции, скажем, к позиции армян с точки зрения вот сегодняшнего дня и на протяжении всего? И насколько вот то, что вы говорите, известно, ну скажем так, определенным политическим или правящим, или каким-то кругам крупных держав, и как это может влиять на их отношения, позиции вот, в этом вопросе? Это очень хороший вопрос. Первый вопрос, сколько людей... Я, наверное, единственный, пока я занимаюсь этой темой. Хотя есть те, кто занимается тем лишними. У меня есть один коллег. Он писал книгу про, который вышел в прошлом году, Cambridge University Press, про ход Османской империи в Первую мировую войну, где он показывает, что османские не то, что они же знали пойти на эту войну, наоборот, они хотели вообще обойти, эту войну. Но все насчет того, что случается во время войны, есть возможность. В Турции последние годы, я нашел 10 лет работать в архиве на эту тему. И слава Богу, именно это время наши дети, хорошие, серьезные книги в Турции, про эти события. Потому что те люди не просто не спорили османского документа, особенно те из военных архивов османского. Так, сколько людей знают, о чем я пишу, пока мало. Почему? Потому что моя работа только сейчас выходит. Я буквально, ну, с первого числа этого месяца я отправил книгу из завтра. Я сейчас жду ответа от них. С надеждой, как я сказал, через год, полтора года выйдет как книга. У меня очень большая, важная статья про наступление османское в 2018 году. Это должен был выйти в мае, то есть через несколько дней. В журнале английском очень известный Past and Present, исторический профессиональный журнал. Но кажется, это будет в августе. Но это выйдет. Я думаю, что это получит как резонанс. Значит, действительно, то, что я говорю, это очень дает бизнес. Понятно. Я в несколько, я в Японии, в Америке, в нескольких местах я представил часть того, что я сегодня представил. Но поверь, это все маленький круг. Вопрос, конечно, насколько будет ли это влиять на политику, я мало верю.
Возможно, конечно, будет, нет, правда, не то, что правда не важна, но самое главное, это политика, и политика как не только политика, но деньги здесь важные, организации, не будет победить, и другие вопросы. Армянам может не понравиться, ну, конечно. То есть у меня, но я сильно не думаю об этом, как это будет влиять на политику, потому что моя цель, моя главная, это просто рассказывать правду, как, по крайней мере, я вижу. Я как бы продолжение вот вопроса с Миражухану. Вопрос большой, потому что я Майкла хорошо знаю. Он довольно себе считается серьезным ученым для себя на родине. И вот как-то такие рекомендации здесь. Для меня это было, как бы я вас не знала, очень приятное открытие, что у вас столь объективная позиция, то есть не просто там. Ради такого камня слабца, чтобы нам понравилось, она тоже действительно объективная позиция, основанная на фактах и совершенно свое такое видение. Это раз. И я хочу вот подтверждать мою коллегу, во-первых, спросить, насколько хорошо знают ваши труды в Турции. Во-вторых, у меня просто практическое предложение. Как мы можем, не знаю, помочь ли вам, или как-то, ну, я не хочу сказать, лоббировать. Вы знаете, что вот эти переговоры между Арменией и Турцией о создании комиссии, чтобы изучать историю, это когда-нибудь, это, наверное, в Турции этот проект будет реализоваться, поскольку к этому не придет. Вот вас мало знают, видимо, потому что у вас пока мало опубликовано. Потому что ему Майку 40 лет, лет 10-15 он работает, то сейчас он только-только начинает заявить о себе. Вот не думаете ли вы, Майку, что вам надо сегодня как можно больше все-таки быть известным в Турции и в дальнейшем, чтобы вы обязательно подключились вот к работе вот этой комиссии? Не имеет значения с турецкой стороны. Какого плана работы были бы больше известны и в Азербайджане, и в Турции? Вы в Турции работали с общественностью на научных программах? Я работал там в архивах. Я не спешу, тоже я хотел бы, чтобы качество хорошее, чтобы моя работа была публикована в хорошем качестве журналов и с хорошими издательствами. Это самое главное. То есть я не спешу. И не только, ну, Кавказ, скажем, часто вас это что значит? Это значит, что вот есть очень мало людей, которые занимаются этими вопросами, и они обычно либо армяне, или турки, или, скажем, если здесь араби, или евреи, и это очень сложно. Почему я написал, я считал, и другие ученые, у меня был очень хороший реферат про статью, про курдская политика российские интересы. Получил такой ответ от одного журнала, что другие сказали, это отлично, а потом одна, я не знаю, кто пишет, это неизвестно, кто пишет, как-то blind, я же пытаюсь всем съесть. Да, анонимно. Да, анонимно, да, все анонимно. Но получил такой 12 страниц ответа. Критику. А почему этот человек дурак и вообще не знает, о чем он говорит? Почему? Потому что я показывал, как здесь вмешаться в Россию,
в Османской империи. Я даже не сказал, что вот это российское ужасное, почему Россия начинает в 10-м году сильно, а начинает работать с корнями. Почему они начинают работать с корнями в Османской империи? Потому что они боятся армян, боятся страшно. Они понимают, что все главные элементы это курды. Мы боимся, что не будет нестабильная зона на нашем Кавказской границе. Кавказ это уже так бурная часть нашей империи. И если, не дай бог, что это в Османской империи вскоре или поздно исчезнут. Это тоже важно вспомнить, что все были уверены, что вскоре или поздно. И это Османская империя это исчезнет. Это будет конец. И то есть англичане, немцы, все были уверены в этом. Единственное, что османцы пытались, люди забывают это. Вы же у них даже было секретное соглашение между этим. Да. Ну и даже не до этого. То есть люди обычно бежали. А почему османцы спешат туда войну? Потому что они поняли, что все готовы сейчас нас уничтожить. И русские боятся, да, империя скоро распадется, не дай бог, чтобы там англичане или немцы были на нашей Кавказской границе. И тогда они могут использовать армян против нас. Мы должны иметь армяне там в Восточной Анатолии. И чтобы иметь это армяне, надо привыкать к нам курды. И это важно, потому что когда малые турки пришли к власти в 1908 году, они начинают проводить реформы там в Восточной Анатолии, и они начинают выступить в защите армян. Начинают посадить курдов. Они дают оружие армянам, и курды, и когда я говорю курды, здесь очень сложно, курды это не единая группа, это куча племени и так далее, прочие племени главы и так далее, прочие. Они начинают, они приводят границу в Иран, и они говорят крики русским, давайте вы работаете вместе. Это здесь очень сложно, и русские начинают их поражать. Их организовать, потому что они знают, что они самые главные. Если нам надо схватить Восточную Анатолию, нам нужны силы, которые мы можем использовать против армян. И как нам турки не могут обеспечить безопасность там в Восточной Анатолии, значит, курды начинают восстание против них. Потому что они получают оружие и так далее от русских. И потом все остальные обвиняют, почему вы не защищаете армян. А курды смотрят, видят, что армян, они становятся все богаче и богаче. А что мы? А мы все старше наше государство, вроде должны быть наше государство, и защищают этих армян, которые имеют специальные соглашения с англичанами, с торговлей, advantages. Но, то есть я это просто сказал, это уже... Некоторые люди не хотят слышать. Поэтому я решил, что надо здесь очень быть. Спасибо, Володя. Наверняка, во-первых, мы будем опубликовать это выступление подробно на азербайджанском переводе и на английском, если будет параллельно. И кроме того, наверняка мы можем вот эти материалы как бы чтобы ознакомить наши министерства иностранных и дипломаты, чтобы они могли использовать материал. И у нас 29 мая будет конференция, которая называется «Изменяющийся мир и местный дух». Там будет в основном очень крупная делегация из Турции, порядка там 150 человек. Если мы можем дать вам какой-нибудь кулинарный доклад хороший. Делайте там на английском. Он улучшает. Приезжайте на другую планету. Чтобы космический корабль. Я думаю, что в этом году будет освоен уже ваша монография.
Было бы желательно, это даже не рекомендация, это пожелание. Было бы желательно, чтобы текст доклада были приложены какие-то, ну, можно чуть-чуть подробнее, подробная аннотация об этой статье и об этой книге. Это будет очень полезно. И второе пожелание касается самого. Было бы желательно вам вынести. Наиболее важно, ответить на вашу тему на один из конгрессов. Это было очень желательно, потому что мне удалось, по-моему, если я там на 11-м конгрессе познакомился с профессором Джастином Маккартни. Я его получил в Маккартни. Доклад на этом конгрессе явилось очень важным. Я думаю, ваш доклад произведет не меньше впечатления. И третье пожелание тоже вам, но вам просто да, я, может быть, вас употребляю возрастом. Надо готовиться к тому, что будет лаконично. Это качество, доброе качество, которого не хватает всем нам. Потому что там, на конгрессе, вам полтора часа не дадут. Спасибо. Ну, да, может быть, когда-то монография выйдет, мы переведем на азербайджанский. Да, да, наши издательство может перевести. У нас есть опыт проведения. Да, поддерживаю это будет очень полезно. Я вас приветствую. Я не могу прийти, как вы успеете. Было очень приятно узнать, что это на Крысю. Все такое большое интересное. Вам хвала, что вы взяли за такую тему. Очень сложная тема. Этот пузырь развивать на Кавказе в эти годы на фоне противоречия антагонизма Англии. Это большая честь. Я много узнала, хотя я имею полное право с вами дискутировать. В 1961 году в Институте философии Академии наук СССР я защитила кандидатскую диссертацию. Мне командировку даже факту не дали, за свой счет, за счет отпуска, на тему идеологии национализма и ладоколика. Поиск был начало Первой мировой войны. Единогласно я там получила кандидатское издание. После этого у меня охота отпала вторую диссертацию. И помню, я пережила, настолько это была тогда, то государство, трудная тема. Вот. У меня сейчас такой вопрос. Потом я позволю себе немножечко добавить сам и открыть некоторые моменты. Какое место вашего исследования занимает коллекция мемуарной литературы? Я имею в виду мемуары Казима Карабекира, Джихата Абдина, Ляйдик, Масуд Дали, Шеркет Сурая Айдамира, Декадам, Мустафа Михайлов, человек Мустафа Кемальпаша, Эндер Паша, и так далее. Ну и другие, Невер Софа, Гайди, и так далее, и так далее. Вот такое место занимает, потому что там такая кухня. Я вчера на сон предыдущий читала Шеркет Сураю, буквально после объявления войны, Первой мировой войны, через неделю на даче набили Халила Бея, посол Германии Мартин Гейм, ходил из угла в угол, заставлял турок подписать войну, договор на войну России. Через неделю была объявлена война России. Да, мемуары очень важные, они очень полезны. Да, вся кухня закрывается. И никого сейчас больше выходит, особенно солдаты, офицеры, которые приняли участие.
Конечно, работник Карабакира очень важный. Да, очень важный. Он очень много писал. Документы, шикарные. И Шевкет Сурайдемир, конечно, очень важный. Но не только его биография Энвербаши, тоже его свои мемуары. Это великолепная книга. Это был первый книг, который читал. Ситуация на Кавказе в Баку очень хорошо прочитал. Да, да, да. Он очень хорошо писал. И его язык, я очень... Я люблю турецкий язык, это богаче, чем сегодняшний. Спасибо. Бахлад Ибрахим, да, Академия наук. Благодарю за содержательный доклад. У меня такой вопрос. Вы вот очень мало коснулись событиям именно в Южном Кавказе, которые именно в это время. У вас в работе, скорее всего, это имеется. Вот это, я имею в виду те населения Южного Кавказа, которые половина поддержали Российскую империю, и население Азербайджана поддерживала Турецкую империю. Вот этому имеются очень веские аргументы, причины, потому что это до этих, вот до войны, Первой мировой войны, которые были события, которые заставили это население иметь именно такое отношение, такую политику. Вот у вас в работе они будут отражены или нет? Я имею в виду, вот такой вопрос. Вот вовремя это мировой войны, вот через Нахичеван прошел Зингизур, так скажем, генерал Андроник, который раньше служил в турецкой армии. Вот если бы тюрки не успели за ним, эта турецкая армия не успела бы, тогда Нахичеване не было бы местного населения. Он именно это пришел, это с целью, это резни, вот это. И вот, вот эти события в вашей работе будут отражены или нет? Нет, не подробно, хотя это да, важный момент. Даже историк Ричард Хагенсян, вы знаете его, действительно он хороший историк, армянин, самый главный армянский историк в мире. Даже он, я зависит, даже он признает, что после того, как Закавказ сдал Карс османцам, армяне вроде были готовы защищать Карс, а потом пришел приказ сдать город. Андроник в этот момент, он бросает, выйдет из армии. Он решил, что больше не будет служить за Кавказом. И Хагнусян напишет о том, как он пошел и разгромил села мусульмане Южного Кавказа. То есть он сам признает, что он просто говорит, ладно, я не буду воевать с османцами, я буду просто брат их людей, которые вообще, естественно, не делали ничего, не принимали никаких участков в войне и так далее. То есть это, да, это не подробно не будет, мне не кажется, чтобы и благодаря книге «Солмаз Хани» сейчас написал тоже больше о том, что случилось в марте 1918 году. Тоже там было известно, что было резня мусульман в Баку, но больше некоторые источники дают, может, какие-то цифры, никто не знает именно, что там случилось. Я очень удивился, когда я видел эту книгу, что есть столько информации о том, что случилось. Я думаю, что, Марта, вам все-таки придется там упомянуть, что все это было связано с образованием армянской государственности. Вот игнорировать этот вопрос, для каких целях это все делалось, это нельзя, даже если вы не захотите затронуть, да, потому что когда уже вопрос был решен, что турки не позволят создать свое государство на территории Турции, они перевели свои планы на Кавказ, и фактически в это же время вот вся деятельность Андроника, она была направлена на то, чтобы
создать за территориальный фундамент для будущего. Вот это хотя бы, вот, если вы хоть ознакомитесь с этими документами, то у нас в архивах, я думаю, вам как-то в следующий раз придется, было бы желательно, чтобы вы работали в наших архивах, ознакомились с документами, касающиеся вот этой Зеленогорской и Ереванской территории. Они не вошли в эту книгу, но там четко показано, как двигалась вот эта армия, какие селения они подряд освобождали, что там происходило. У нас иногда обращают внимание на отдельные факты, что вот людей истребили, все. Ну что за этим таких ловушек стояли? Вот это я, у вас исследование носит более масштабный характер. И поэтому там придет уже, ну, что все это делать ради все-таки создания, что какое-то все-таки армянское государство. Какие-то несколько историков, которые, может быть, не знают подробности, я хочу несколько книг, которая вышла в 2005-2006 году. Это английский историк Дональд Ватсон. Он написал книгу, называется «Переводит смерть. Великая игра геноцида». И он заключает и говорит, что действительно османское государство совершило геноцид против армян. Об этом он говорит, у него нет никаких сомнений, 100%. Но он серьезный историк, он не эксперт по османской истории, он использует в основном немецкие документы и другие. Но он очень хорошо понимает международные положения. И интересно у него, я могу найти это, если вам будет интересно и полезно. Он даже, у него есть место, где он говорит, что то, что армяне делают, ашманское государство, очень похоже. То есть он не эксперт, но он видит, и он не боялся сказать, что Жармен очень любил его книгу. Хотя, если сейчас он читал, то он тоже, естественно, знает, насколько это сложно, но сложно эта ситуация была. И тоже интересно, что он сам пишет, что здесь стоит больше рассмотреть, что Дашнакская государство, эта республика делала. То есть, если кому-то будет интересна эта ссылка, я могу... Да, а Они знали, что если да, куча евреев и не любовь между евреями и русскими, возможно, мы не можем эксплуатировать это. И главное здесь вместе, это не то, что турки и мусульмане не должны сражаться. То есть они враги России, мы должны работать, и евреи в России наш враг, мы должны работать с другими культурами. Потому что они приготовили, там все-таки нет. Распадывается, что предложение зависит от того, что это
Но если война скоро кончится, как раз нам самое главное, мы можем что-то делать на Кавказе.
поэтому стоит делать то, что мы не можем там делать, и в конце, когда начнется переговоры, может, когда будет уже партии на другие, я не знаю, есть такое выражение на русском языке. То есть уже будет независимый государство, а не так представлен. Даже тогда, в самом конце октября, Янгер, он пишет о Толчеваше, когда он был в Стамбуле, пришел на переговоры. И интересно, он когда имел переговоры с Талатом, с Янгером и с Симисом, и еще с другим османским. Два отдельные. И он начинает жаловаться насчет армян, говорит, так трудно с ними. И османцы говорят, слушай, не надо жаловаться по армян, мы должны жить мирно с ними. Потому что очень важно, без этого вы не можете существовать как суверенные независимые. Я говорю, это интересно, почему, конечно, известно, как османцы выступают защитными против армян. И опять показано, потому что они любят их. Но опять показано, насколько они понимают реальную политику. И они до сих пор до конца своей власти, у них была идея, что мир кончится, война кончится, и будет просто вообще переговоры. И кроме того, наверное, когда Грузия как бы уходит из игры, с помощью немцев, остается как бы Азербайджан для армяне, они должны хотя бы совместно действовать. Пожалуйста, еще. Основные цели, да, политики этих империй, держав в это время на Кавказе, и как и сегодняшние цели энергии, да, на Кавказе, есть что-то похожее, да? Да, связано. Это очень интересный вопрос. И в общем, да, когда я думал, самое главное на Кавказе, тогда, среди вообще, во время войны, это уже стало нет, вокруг. Почему, когда Осман Сандович, это смешно, когда пишут про армию ислама и наступление в Баку в 18 году, да, они сюда пришли турки, они хотят тура, они все это. Но никто не пишет, да, русские хотели бы, хорошенькие хотели бы, потому что они там живут армяне или русские, или англичане хотели бы, чтобы спасти армян, или немцы. Все понимают, что большевики хотели бы. Англичане хотели, немцы хотели, а может быть тоже османцы думали, а нет, это важно, это тоже было неплохо, если мы тоже имели какой-то голос здесь. Не только нет главное, то есть дома они, в России, в общем, у нас просто нестабильные границы здесь. И поэтому Россия очень беспокоилась о том, что были на будущем Османской империи, и боялась того, что там, если Англия, Франции и Германия будет у нас на южной границе, это будет очень тяжело для нас. Но, да, нет, мне кажется, кроме России, Россия у них есть любая граница, там это одна, но в других державах, Англия, Франция, Германия, пишут здесь естественные ресурсы. Я в первую очередь не только. А Америка, я тоже думаю, тоже думаю. Нет, это весь мир, нет, это важно, это на сердце видно, это. Кроме нет, газ. Да, я мне кажется, в ресурсе, не только, но это самое главное. То есть не так много изменилось.
Южного Кавказа было с нами. Они пытались делать. То есть трудные, да, безусловно, трудно быть кавказцем. Я тоже хочу сказать, что то, что люди забывают, трудно быть осмасом в это время. Часто люди пишут, как будто османцы все жили, могли бы жить спокойно. И самое главное, они, у них не было такого выбора. Им надо было сражаться со своей жизнью, и они решили делать это с другими инструментами, которые у них были. А изменились сейчас кавказцы? Вот вы приехали. Как вы сейчас на поле начинаете? Это очень сложно. Точно такие же? Нет, больше, да. Да, действительно, не очень. Не очень, да? Не очень. Вы такие же по конкурсу. Да. По эмоционально он поднялись. Ну, мне кажется, вы можете немножко выучиться из лекции. Главное,
вчера главный Почему, если брать пример, опять же, из Брест-Литовска, они заключили мир с Большим Камнем. Вернулись, Эмбер вернулся в Стамбул, и перед, парламент, я забыл сейчас, но Эмбер выступает там, и один Абаул, он говорит, что мы не должны забыть про мусульмане России. Он единственный человек. Все остальные хвалят Энгера, говорят, слава Богу, у нас будет мир сейчас, мы можем сейчас думать о коммуникации спасти Багдад и так далее, и прочее. А он говорит, а не забывайте здесь про мусульмане в России. И Энгер говорит, что все нормально, не переживайте, вы сделали все. И это вообще не правда, потому что именно в это время вы знаете, что можете идти делать после Брест-Литовска. Они направили свои войска против татар и разгромили там татарские войска. То есть если мне надо было сказать, что был самый главный, на Кавказе даже, это было но хотя и Югославия испорчена очень важно, и действительно у них настоящие сочувствия. Было к азербайджанским мусульманам сербичам. Это я не спорю, но все-таки, когда был вопрос с Большим Камнем, они что решили делать? Они знали, что хочет вернуться обратно с Карпат и Катарс. Teşekkür ederim.